И всем привет, ребята. Да, меня зовут Сашка, и сегодня я буду рассказывать о этой истории. Кстати, ребят, я стиль поменял. Что, ребят, как вам? У меня, ребят, есть самый лучший друг. Ну вы его уже знаете. Це, ну не знаю, ну это Богдан. я его покажу раз, два, три. Вот, ребят, не друг. вау! Ой, ты сюда. О, Сашка, ты что, видео снимаешь? Да, Бахтан? Ну, я пишу тоже видео снимать. Ну, ладно. Ну, ладно. Ну ладно, а ты иди по своим делам? Ну ладно. Ой, семьдесят два подписчика, ура! Я так рад, ребят, вам сердечки, сердечки, семьдесят два ура! урасалось. Ребята, Ну, ребят, давайте что? какие -а -а. Ребята, страшно там. Ну да, ну потому что-то на Ребят, там. Это очень, ребят, весело. Милонка строила красивый дом. У было так как... не знаю, как... вот такая подруга Милонка. Мы с ней Вот она. Мы играли, с ней играли, Ребята, это... вот наш дом. Вот, ребят, мы классно мы играли. Ребят, у нас все-все один песник. Вот, ребят, с вами был я, Сашка, вот там где-то Хочет Богдан. Всем пока. Ладно, всем пока-пока.